Дорогие друзья, уважаемые коллеги, с большим удовольствием в очередной раз приветствую вас на канале Бискит. Бискит, как вы уже хорошо знаете, это бизнес-школа инвестиционно-строительного консалтинга, инжиниринга и девелопмента. И, я повторюсь, мы занимаемся исключительно вопросами повышения квалификации, развитием персонала в области управления строительными проектами, в области управления портфелями строительных проектов, а также в области повышения эффективности деятельности всех компаний, которые занимаются строительством или реализуют проекты создания объектов недвижимости. Сегодня у нас отчасти ситуативный ролик, он соответствует тем тенденциям и трендам, которые очевидно возникают у нас в отрасли. И мы его хотим посвятить стандартизации по понятным причинам. Здесь присутствует некий когнитивный разрыв, который состоит в том, что рассказать за 15 минут о стандартизации практически нереально. С одной стороны, у нас очень большая аудитория людей, которые вообще в принципе этой темой не занимаются и не знают о ней ничего. С другой стороны, есть очень узкая группа экспертов-специалистов, которые очень неплохо разбираются в этой схеме. И не хотелось бы, конечно, озвучивать какие-то тривиальные, значит, фразы, типа все наше техническое регулирование, все наши нормы, правила, требования, стандарты написаны кровью, и поэтому выполнение их обязательно и требует очень внимательного подхода. Сегодня сложилась такая ситуация, что извините, обвинять техническое регулирование в том, что кто-то не может построить объект в срок, в том, что кто-то не может уложиться в какой-то бюджет, ну, в общем-то, по меньшей мере, это звучит примерно так, как обвинять молоток в том, что вы ударили себе по пальцам. Техническое регулирование никак не связано ни с бюджетированием, ни со сроком реализации проектов. Это просто набор правил, который соответствует всему опыту жизни человечества и который позволяет не набивать шишки многократно, не жертвуя людьми и не угрожая их здоровью и жизни вообще в целом. Конечно, разумеется, пересматривать технические документы, техническое регулирование надо в обязательном порядке и делать его более-менее актуальным. Так вот, сама работа, связанная с актуализацией этих документов, она, разумеется, и есть работа управленческая. Работа, которая должна быть построена институционально. То есть должны быть соответствующие механизмы, должны быть соответствующие методы, должны быть соответствующие ответственные органы, которые эту работу ведут постоянно, перманентно и отслеживают актуальность тех или иных документов. Ну, а говорить о том, что из-за СНИПа или из-за какого-то стандарта невозможно что-то построить, ну, это по меньшей мере декларация о непонимании сути той или иной стандартизации. Как мы уже это обычно делаем, я захожу издалека для того, чтобы мы сегодня увидели все проблемы в области стандартизации и некоторые пути, некоторые рекомендации, которые могли бы эту ситуацию, ну, если не улучшить, то, по крайней мере, ее обновить. Посмотрите сюда, вот сегодня присутствует некий, значит, когнитивный диссонанс, связанный с восприятием самого слова стандарт. С одной стороны, мы уже давно привыкли к тому, что стандартизация это дело добровольное, и, в общем-то, во многих базовых документах стандарт всегда рассматривается как совокупность договоренностей, добровольная совокупность договоренностей различных участников рынка, связанных с единым пониманием, единым применением тех или иных, значит, правил, положений и подходов к производству продукции, к планированию, к проектированию, к реализации каких-то, производству каких-то товаров и услуг. Это довольно привычное, стандартное такое представление, но при этом практически все, как вы знаете, практически все проектировщики, практически все значит, промышленные будущие инвесторы так или иначе ориентируются на какие-то стандарты. Более того, есть целое государство, которое говорят, что мы отказываемся от национальных стандартов и переходим к, ну, например, к еврокодам. А что такое еврокоды, как не стандарты? Именно поэтому сегодня присутствует такое непонимание. С одной стороны, это вроде бы добровольные документы, а с другой стороны, их исполнение обязательно и более того еще и контролируется государственными органами. Поэтому хотелось бы предложить
рассмотреть всю систему стандартизации, в том числе и в тех вопросах, которые органично связываются с международным стандартным движением по стандартизации, с точки зрения здравого смысла и с точки зрения применимости вообще для населения. Мы должны понимать, что все договоренности между людьми так или иначе можно называть стандартами. Вопрос заключается в том, что есть стандарты обязательные, обсуждению, которые не подлежат обсуждению, выполнение их обязательно. И есть стандарты, которые можно применять, можно не применять. И те, и другие документы являются стандартами. И говорить о том, что какие-то стандарты нам мешают, а какие-то стандарты не мешают, нельзя. Есть стандарты, которые надо применять в любом случае. И если я вот здесь быстро накидал классификацию, ну пускай она выглядит не так красиво, как это сделано сегодня в документах о регламентации, но она понятна тем, кто стандартизацией давно не занимался. У нас в любом случае все документы так или иначе называются стандартами, и мы можем разделить их в понятийном поле на два ключевых типа. Это два ключевых типа. Есть стандарты обязательные, есть стандарты рекомендательные с точки зрения вашего права применять их или не применять. Так вот, если мы говорим об обязательных стандартах, здесь, кстати говоря, очень хорошо подходит идеология правил дорожного движения. По сути дела, можно провести своеобразные параллели между знаками в правилах дорожного движения и стандартами. То есть у нас есть обязательные, запрещающие, есть предписывающие знаки. Так вот, если мы говорим об обязательных стандартах, то все эти стандарты требуют очень тщательного изучения и, более того, сертификации. То есть человек, который работает в этой области, должен эти стандарты знать наизусть и правильно ими пользоваться. Разумеется, здесь набор слов, которые чаще всего мы употребляем при разговорах о техническом регулировании. Техническое регулирование – это как раз та часть стандартизации, которая связана с обязательственными отношениями. Здесь есть регламенты, какие-то инструкции, разумеется, правила и, разумеется, есть нормы, если речь идет о строительных нормах и правилах. Нормы – это те установленные параметры, необходимость которых доказана практикой, очень часто нежелательной практикой, но ничего не поделаешь. По сути дела, это запрещающие или предписывающие стандарты. Вот здесь вот нормы написано качество, потому что есть стандарты, предписывающие нормы качества. Например, нормы производства продукции, нормы технологических регламентов, которые люди обязаны выполнять. В противном случае вы получите некачественную продукцию, которая нанесет вред здоровью и ущерб жизнедеятельности людей и окружающей среды. Поэтому в определенном смысле все эти стандарты, а это именно стандарты, давайте я таким образом отвечу, значит, технические регламенты, технические инструкции по эксплуатации, правила по эксплуатации и нормы и правила. По сути дела, если мы в один прекрасный день захотим выбрать те стандарты, которые связаны с какой-то конкретной продукцией или с какой-то конкретной отраслью, можем их объединить в документ под названием «Свод правил». Свод правил. Свод правил, даже в соответствии с нашим техническим регулированием, это не стандарт. Это документ в области стандартизации, который является своеобразным аккумулирующим инструментом, позволяющим объединить только те стандарты, которые связаны, ну, например, с деятельностью, связанную с пожарной безопасностью, деятельностью, связанной с газопроводами, деятельностью, связанной с высоким давлением. У нас есть правила сосудов, работающих под давлением. У нас есть правила эксплуатации паропроводов и подобных отдельных областей или таких кластеров технических, которые можно объединять в своды правил. Почему я обращаю внимание, что своды правил должны появляться именно в обязательственных стандартах? Дело в том, что сегодня очень много производится сводов правил, которые, извините за выражение, не имеют отношения к запрещающим либо предписывающим стандартам. Ну, например, свод правил в области информационных технологий, либо в области информационного моделирования в строительстве. Абсолютно ненужный документ, абсолютно бессмысленный, поскольку свод правил – это всегда документ предписывающий, как надо поступать. По-другому нельзя. Нет никаких требований в том, как надо поступать в области информационного моделирования.
В области информационного моделирования может появиться только так называемый опыт лучшей практики или лучшего эффекта. Именно сейчас мы обращаемся к стандартам рекомендательным. И мы должны очень четко, понятийно различать, что рекомендательные стандарты — это как раз те стандарты, которые позволяют вам варьировать свой выбор. Отчасти все рекомендательные стандарты можно разделить на стандарты лучшей практики. Это как раз те стандарты, которые позволяют той или иной компании показать потребителю услуг, показать заказчику, на каком уровне развития, каком уровне зрелости они достигли. Стандарты лучшей практики, ну, например, стандарты менеджмента качества, это все стандарты лучшей практики, или стандарты по управлению проектами, или стандарты, связанные с экологичными требованиями. Можно договориться о том, что есть какая-то система сертификации, и чаще всего она ради этого и делается, стандартизация, и показать, что мы, в общем-то, находимся на достаточно высоком уровне зрелости в соответствии с определенным видом требований к производству или к персоналу. Но при этом, опять повторюсь, это не обязательные стандарты. Стандарты бенчмаркинга или стандарты, которые мы обычно называем информационными, это стандарты распознавания. Это стандарты, которые говорят о том, что в общем-то я уже достиг определенного уровня, и вы должны об этом знать. Как клиенту, как потребителю распознать тот или иной товар или услугу на рынке. Ну, например, гостиница трехзвездочная, четырехзвездочная, пятизвездочная, или у нас там сертификат какой-нибудь зеленый листик первого класса, второго класса, третьего класса и так далее. Вот это и есть стандарты бенчмаркинга, то есть сравнивающие стандарты. Следующий рекомендательный стандарт — это стандарты консенсуса, это стандарты договоренности между многими участниками, производителями рынка, которые договариваются о том, что будут применять единые параметры, характеристики, значит, реквизиты и прочие требования. Почему? Да по той простой причине, что это упрощает систему производства, и это упрощает взаимодополняемость тех или иных элементов на рынке. Ну и, наконец, стандарты, часто их называют инновационные, либо поощрительные стандарты. Это стандарты, которые говорят о будущем. То есть, сегодня, может быть, продукции этой нет, или она есть, но, в принципе, еще не стандартизирована. И поэтому можно говорить о том, как было бы неплохо, если бы эти стандарты работали. Но для этого надо их сначала описать. Ну, например, там, стандарты зеленого строительства, стандарты энергоэффективности, стандарты, связанные с экологичностью или эргономичностью окружающей среды, стандарты устойчивого развития, те же самые. То есть стандарты, которые теоретически сегодня, может быть, не имеют еще пока обязательственной какой-то, значит, цели, но при этом они показывают, как бы мы хотели жить в будущем. Одна из главных проблем стандартизации в России связана с тем, что стандарты создают все, кому не попадя. И, в общем-то, идет какая-то конкурентная борьба за то, кому написать тот или иной стандарт. Поверьте мне, стандарты обязательные стандарты — это стандарты всегда государственного регулирования. Никто из посторонних не должен их писать вообще. Он может быть только инициатором создания того или иного стандарта. Это примерно как ответственность тех, кто создает опасности перед гражданами. Понятное дело, что они не создадут стандарты, обеспечивающие безопасность граждан. Поэтому подобные стандарты должны всегда регулироваться государственными нормативными актами и сопровождаться и разрешаться только либо технадзором, либо подобными государственными структурами. Стандарты рекомендательные, в принципе, конечно, может написать кто угодно. Единственная проблема заключается в том, что когда их и пишут кто угодно, то они и пишут там что угодно. Отсюда второй вопрос, связанный со здравым смыслом стандартизации, заключается в том, чтобы именно государственно регулированно сформировал единый реестр терминов, дефиниций для стандартизации. Иными словами, сегодня мы должны перейти от самостоятельного придумывания терминов к достаточно жесткому цифровому набору существующих терминов для стандартизации и их применению. В данной ситуации нам надо менять закон о стандартизации, который будет как раз таки очень четко говорить, что
применение термина или создание нового термина должно само по себе быть отрегулировано. Если вы не можете создать новый стандарт с применением тех терминов, которые уже существуют в общей базе, в общей библиотеке стандартов, то согласование нового термина должно проходить какую-то процедуру, и оно должно стать приемлемым для всех участников рынка. Таким образом, одна из главных проблем, которую можно решить посредством цифровизации, это создание единой библиотеки цифровых терминов и, разумеется, цифрового инструмента, какого-то сервиса специального, который позволит сформировать стандарты прямо в нем, а не в вордовском файле где-то на компьютере какого-то неизвестного человека в какой-то дальней фирме. То есть, благодаря такому инструменту, похожему, может быть, на Консультант Плюс, каждый новый стандарт будет заведомо формироваться из тех терминов, которые уже существуют в системе стандартизации, а вопросы приоритизации – это инструменты для фильтров и выборов тех или иных дефиниций. Второй очень важный момент, связанный со стандартизацией, заключается в том, что мы очень часто пишем стандарты сразу окончательные. А в мировой практике, в общем-то, это считается нонсенсом, потому что не каждый стандарт сразу применим. Надо подождать год, два, три, пока действительно будет понятно, что вот эта область деятельности действительно уже требует стандартизации. Именно поэтому должна существовать система предстандартов. То есть на год, на два, на три, а может быть и больше создается так называемый предварительный стандарт, который пока еще не является ни обязательным, ни рекомендательным, но он является публично обсуждаемым. И, в общем-то, в среде экспертов эти стандарты должны находить свое либо понимание, либо отторжение, для того, чтобы они спокойно могли дальше превратиться в стандарт, выждав какой-то определенный период времени, даже если это касается вопросов безопасности. Ну и, наконец, последний момент, связанный со стандартами квалификационными. У нас очень часто говорят, что у нас есть образовательные стандарты. Образовательный стандарт – это стандарт, подтверждающий, что тот или иной выпускник, бакалавр, прослушал курс и сдал экзамены на совокупность предметов, связанных с определенной областью деятельности. А вот о профессиональных стандартах мы опять придумали неизвестно что. Профессиональный стандарт – это стандарт, подтверждающий способность того или иного человека использовать полученные знания и безопасно для будущих потребителей применять их в практической деятельности. Как говорится, одно дело знать, как класть кирпичи, другое дело показать, что вы умеете класть эти кирпичи и делаете это качественно, правильно и безопасно. Таким образом, сегодня система профессиональной стандартизации выглядит довольно смешно, по той простой причине, что ею занимаются как раз высшие государственные органы, в которых нет никаких компетенций по проверке профессиональной пригодности. Именно профессиональная стандартизация должна спуститься немножко вниз, и ей должны заниматься исключительно эксперты, которые как раз этой областью и занимаются, то есть в саморегулируемой организации физических лиц, о которых мы говорили раньше, и к тем экспертам, которые разбираются в этой области конкретной деятельности. Более того, профессиональные стандарты не обязательно должны быть государственными, они могут быть какими угодно. В заключение хотелось бы сказать, что невозможно построить эффективную систему стандартизации, если мы не можем оцифровать саму стандартизацию. Что такое оцифровать? Оцифровать — это значит создать единую электронную библиотеку стандартов, но не просто как набор машиночитаемых текстов, а именно взаимосвязанный набор информационных данных. Суть ее заключается в том, что применение стандартов очень часто сводится к чтению текста, а стандарты, в которых есть вполне конкретные цифры, вполне конкретные данные, они могут быть использованы в так называемых системах информационного моделирования, сразу используя ту или иную цифру. То есть мы должны создать систему автоматической передачи данных из стандарта в какой-то новый массив данных, в какой-то новый проект, в какой-то новый строительный конструктив, который позволяет без особых проблем применять тот или иной стандарт, более того, перебирать эти стандарты. Создание таких систем, разумеется, требует вложений, средств, но это наше будущее. То есть создание и цифровизация стандартизации – это единственный способ уйти от того хаоса,
и не получать те обвинения, которые мы сегодня слышим. Спасибо за внимание. До новых встреч.